Некоторые люди непроизвольно скрипят зубами. Скажите, можно ли от этого избавиться? Непроизвольный спазм жевательной мускулатуры, соответственно, скрежет зубов, особенно ночью, называется бруксизм. Он чаще всего развивается из-за стресса, из-за каких-то психоэмоциональных нагрузок, часто у студентов, и из-за социально-бытовой неустроенности. У меня есть очень хороший кейс, когда мы за 1,5 часа, одна сессия КСР, у клиента сняли вот этот вот спазм, и человека избавили от этой проблемы.